Жар в рукаве и печатки в карман, шепчет: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: дверь. На вокзал, и опять поезда, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять снизу, и опять сквозь грохот колес не послышится слово. Прощай. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: Ну как получилось? Спасибо. Войни легко. Красиво.